В парке экспедиция, поют птицы и горит костер. Здесь нет никаких карантинов, никаких проверяющих органов тоже нет. И у каждого строения свой отдельный вход. А еще здесь есть зеленая трава, можно перевести камеру на дверцу. Еще здесь есть арт-объекты с Рудфеста. Но самое главное, что здесь есть офигенные люди. Сейчас еще не распустилась листва, но к 1 мая обязательно распустится, я вам обещаю. А еще сейчас накрапывает дождь. Так вот, дождь к 1 мая тоже закончится, я вам тоже обещаю. Приезжайте.